Над изнуренною от зноя стороною большая туча пронеслась. Не освежая ее ни капли одною, она большим дождем над морем пролилась и щедростью своей хвалилась пред горою. «Что сделала добра ты щедростью такою?» — сказала ей гора. «И как смотреть на то не больно? Когда бы на поля свой дождь ты пролила, ты б область целую от голода спасла. А в море без тебя, мой друг, воды довольно».